Всем привет, волговоды! Сегодня расскажу об одной интересной фишке в наших Волгах, с которой столкнулся вот буквально на днях. Значит, начну с предыстории. Еду, начинаю притормаживать, скрипят тормоза, скрипит, пищит, шкрябает и блокируется левое колесо, заднее. То есть блокируется, скрипит, пищит, трещит слева сзади. Снимаю, значит, колесо, откручиваю барабан, все мокрое. Ну, думаю, наверное, тормозуха, потек рабочий тормозной. Проверил, нет, под пыльниками абсолютно сухой. И в итоге выяснилось, что это потек сальник полуоси. Ну, как бы проблемы нет его поменять. Поехал, поменяли, и все бы ничего, все нормально, тормоза замечательные, не скрипит, не пищит, но через 5 километров опять заскрипело, запищало, зашкрябало, и опять начало блокироваться колесо при торможении. Раскручиваю, снимаю колесо, снимаю барабан, и опять наблюдаю картину, все мокрое. Все мокрое, все в смазке, и видно, как текло именно из-под сальника. В итоге поехал обратно, там, где менял. Ну и пришло решение, принято было решение поставить второй сальник. То есть там как бы по конструкции стоит один, но тем не менее есть место, там, по-моему, их два или три можно, ну, два точно можно поставить, насчет третьего пока не уверен. Поставили второй сальник, и слава богу, течь прекратилась. Вот такая вот ситуация. Так что имейте в виду, что на Волгах, ну это в основном бывалые волговоды знают об этой проблеме. Бывает такое, что поставишь новый сальник, ездишь, все нормально, раз потек. Ставишь опять новый, опять катаешься, раз, опять потек. Ну, а новички об этом могут не знать. Ну, вот, например, я не знал. Я сначала подумал, что это потекла тормозуха через рабочий тормозной. Ну, а оказалось, что это сальник. Так что теперь у меня вместо одного сальника на полуоси стоит два. На данный момент течи вроде нет. Проехал уже больше 100 километров. Буду надеяться, что так и дальше ее не будет. Так что имейте в виду, устраняется такая проблема просто добавлением второго сальника, и все. На этом пока все. Всем пока. Интересно, подписывайся на канал. Было интересно, ставь лайк. Ну и до скорых встреч.